Доброе утро, вы смотрите новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Только после выполнения положения Минского протокола от 5 сентября меморандума от 19 сентября всеми сторонами можно будет констатировать прогресс в мирном урегулировании. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко во время телефонного разговора с канцлером Германии Ангелой Меркель. Берлин поддерживает действия украинского руководства в установлении мира на Востоке, в частности принятие закона о самоуправлении в отдельных районах Донецкой и Луганской областей и закона об амнистии. Петр Порошенко и Ангела Меркель единственные единодушны в том, что режим прекращения огня, вывод российских войск и освобождение заложников приведут к нормализации ситуации и деэскалации конфликта. 700 украинских солдат все еще находятся в плену у террористов. Об этом сообщают в СБУ. Среди них и кадровые военные, и бойцы добровольческих отрядов. Начальник главного следственного управления Василий Вовк сообщил, что всего в службу безопасности подано около 1700 заявлений о безвести пропавших. Вовк надеется, что в ближайшее время обмен пленными будет происходить более системно и массово в связи с переходом на новый формат процедуры. Напомню, вчера из плена боевиков освободили шестерых украинских военных, в том числе одного пограничника. Об этом сообщил президент Петр Порошенко в своем твиттере. Всего же из застенков террористов за время перемирия освобождены 1200 человек. Среди них не только украинские военные, но и гражданские лица, сообщают в Совете нацбезопасности. Это один из шагов, который удалось сделать в рамках реализации мирного плана президента Украины Петра Порошенко сентября российская сторона перестала передавать украинскому консульству информацию об украинских военных, находящихся в госпиталях Ростовской области. Об этом заявил генконсул Украины в Ростове-на-Дону Виталий Москаленко. Такие данные, переданы ранее, помогли возвратить на родину около 30 солдат. Дипломат отметил, консульство достоверно знает о том, что украинские военнослужащие находятся в ростовских лечебных учреждениях. не раз обращалась в российские госструктуры с официальными запросами. Однако с сентября эта информация стала закрытой, что усложняет розыск раненых, а возможно и пленных. Рига рассмотрит возможность поддержки Украинской армии оружием. Об этом сообщается на официальном сайте Министерства обороны Латвии. На обеспечение вооруженных сил Украины будет обсуждаться в ходе двухдневного визита в Киев министра обороны этой страны Раймонда Виониса, который начинается сегодня. В частности, запланированы переговоры с министром обороны Украины Валерием Гилитеем. Также глава Латвийского оборонного ведомства посетит украинские военные объекты. Первый бронированный легковой автомобиль отечественного производства испытали на полигоне Нацгвардии. Прошла ли машина такую серьезную проверку, узнавала Вероника Сыктым. Проверка бронированной техники на прочность – обязательное условие перед ее эксплуатацией. И путь для этого не жалеют. Этот бронированный легковой автомобиль называется «Казак». Он первый созданный в Украине бронемобиль. Хотя авто отечественного производства большинство составляющих закупалось за границей. Сразу после сборки его решили проверить на прочность на полигоне, где военнослужащие беспощадно открыли по броне огонь. Испытание пулями автомобиль прошел успешно. Стекло мы делаем сами, больницы делаем сами. А сталь мы покупаем или шведскую, или финскую. Легированная сталь, которая производится именно для этих целей. Она повышенной прочности, и она за счет этой прочности, за счет тех примесей, которые стали, она обладает свойствами защиты от пули. То есть пуля разрушается при попадании в эту сталь. Даже с 10 метров пули не смогли пробить окно. Хотя пленка, которая покрывает стекло изнутри машины, немного отошла, осколки в салон не попали. И это считается отличным результатом. По словам бойца добровольческого батальона Святой Марии, автомобиль достойно выдержал проверку. И в зоне АТО он очень пригодился бы. Такие автомобили такой автомобиль нам необходим. Он мобильный, удобный. Его можно использовать как в разведке, так и в боях за городом и в обычной местности. О важности машины в бою говорит и боец батальона «Донбасс». По его словам, хорошо бронированное авто может спасти множество жизней. На передовой постоянно по нам стреляют. Вот, так бы оно ну, многим бы жизнь спасло ребятам. А вот такие машины, ну вот реально, я бы в госпиталь не попал бы, если была бы такая машина. По словам руководителя завода, стоимость бронемобиля может превысить миллион гривен. И пока производители ждут заказов, их новинку отправят на выставку военной техники. Вероника Сектым, Андрей Никонов, БТБ. Украина просит МВФ пересмотреть программу помощи с учетом потребностей Донбасса. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин на пресс-конференции в штаб-квартире ООН. По его словам, помощь фонда очень важна для стабилизации украинской экономики. Однако во время разработки и утверждения программы помощи не принималось во внимание развития ситуации на Донбассе. Поэтому в нее необходимо внести изменения с учетом актуальных потребностей украинской экономики, подчеркнул Павел Климкин. Напомним, в апреле МВФ одобрил Двухлетнюю программу ⁇ Стендбай ⁇ для Украины в объеме 17 миллиардов долларов. Первые 3 миллиарда 200 миллионов поступили в начале мая, еще 1 миллиард 39 миллионов в начале сентября. Национальный банк Украины на своей странице в Фейсбуке разъясняет положение постановления номер 551 от 4 сентября о продлении сроков погашения кредитов. Действие документа распро... распространяется на все коммерческие банки, которые на тот момент имели задолженность по кредитам для поддержания ликвидности или стабилизационным кредитам под программу финансового оздоровления. Выплаты по этим долгам должны были состояться с сентября по ноябрь этого года. Не подлежат отсрочки просрочной Кредиты, а также тендерные и краткосрочные. Присутствие Украины в двух зонах свободной торговли не исключено. Таким мнением в интервью для нашего канала поделился эксперт из России Алексей Портанский. Это подтверждает и мировой опыт. Примером служит североамериканская зона свободной торговли, в которую входят США, Канада и Мексика. Существуют и другие варианты. Еврокомиссия весной заявила, что участие Украины в двух зонах свободной торговли возможно. Затем в июне это также подтвердил глава Минэкономразвития России Алексей Улюкаев. Но при этом нужно очень четко проанализировать, каким образом Киев сможет выполнять уже существующие обязательства в рамках Зоны свободной торговли СНГ. Украина, как и любая другая страна в этой зоне свободной торговли, участвует в 400 соглашениях. Из них 40 являются критически важными. Я думаю, что вот анализ этих вот документов, он еще не закончен. Наверное, он еще будет продолжаться в течение вот этого года, когда значит, будет действовать отсрочка от вступления в силу соглашения о зоне свободной торговли между Украиной и ЕС. И вот по истечении этого года, наверное, будут уже более точные данные о том, каким образом... Украина сможет выполнять одновременно обязательства по двум зонам свободной торговли. Поэтому в заключении я просто хочу повторить, что теоретически это не исключено, но чтобы этого добиться практически, наверное, надо проделать еще немалую работу. Украина сегодня находится на четвертом этапе информационного противостояния с Россией. Об этом заявил председатель Национальной экспертной комиссии Украины по вопросам защиты общественной морали Василий Костицкий. По его словам, пропагандистское наступление Кремля началось с первого дня независимости нашей страны. Сначала это было насаждение российской культуры и способа мышления, потом дискредитация нашего государства на международном уровне. Третий этап совпал во времени с революцией достоинства. Тогда Россия старалась создать Украине имидж неуправляемой страны. Сейчас мы являемся свидетелями четвертого этапа, который, я думаю, можно отслеживать, но ну, не с февраля, а немножко позднее, ближе к лету. И особенность этого этапа состоит в том, что информационная антиукраинская война переросла в психологическую агрессию. Я отслеживал случаи, когда боевые действия там против Украины фактически были направлены на то, чтобы поддержать ресурсы информационной войны, а не наоборот. Украинские историки создали сайт для тех, кто ищет источник компетентной исторической информации. Над проектом под названием «Ликбез» трудится несколько десятков ученых из ведущих вузов страны. Им уже удалось опровергнуть более 50 негативных стереотипов и очевидных перекручиваний фактов нашей истории. По словам разработчиков ресурса, самые популярные мифы – это то, что Крым и Новороссия – исконно российские территории, что Украина создана искусственно, а украинцы – народ-предатель, который во время Второй мировой Войны был нацистским пособником и не внес никакого вклада в победу над Гитлером. Но наши ученые опровергли эту информацию, и каждый интересующийся может получить более подробные исторические данные. Ну а далее на бтб Анон, Оставайтесь с нами. До встречи. Арсений Ценюк выступит на открытии 12 заседания Совета министров энергетического сообщества, а также проведет расширенное заседание Кабмина с участием глав облгосадминистрации. Эксперты обнародуют фамилии фигурантов громких антикоррупционных расследований наиболее опасных кандидатов в народные депутаты. Представители общественности и государственных органов обсудят стратегию развития органов внутренних дел. Американский космический корабль «Дрэгон» сегодня достигнет Международной космической станции. «Дрэгон» — единственное судно, которое способно не только доставлять грузы на МКС, но и возвращать их на Землю. В Нью-Йорке начинается саммит ООН по вопросам климата. Лидеры более чем 120 стран впервые за пять лет попытаются найти консенсус относительно глобального соглашения, которое ограничит разного рода выбросы в окружающую среду. Подписать соглашение планируют в 2015 году.